В эфире новости, в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о самых заметных событиях к этому часу. Строительство Ленского моста идет без отставания от графика. Сейчас на левом берегу специалисты трудятся над сборкой первого наплывного кофердама. Увидеть часть великого таинства. Документальный фильм об освящении храма часовни представили в Амгинском районе. Холода и камзолы и посуда. В преддверии Сеха народные мастера из Верхневилюйского района представили свои работы. Строительство Ленского моста идет без отставаний по графику. Сейчас на левом берегу специалисты трудятся над сборкой первого наплывного кофердама. Готовность объекта составляет 70%. Уже в июле его установят в русле реки. На правом же берегу возобновили работы по бурению и устройству свай. Всего с начала строительства моста установили уже более 70 свай. Металлоконструкция после сборки контролируемо будет спущена в русло реки, подхвачена флотом для строительства и речными судами, транспортирована на проектное положение. Своевременно затоплено, устроены сваи, устроена плита основания, и дальше будет возводиться фундамент нашего моста. Эта технология применяется первый раз в России. Наплавные кофердамы еще нигде не применялись. Мы первопроходцы в этом, поэтому операция будет сложная, но мы совсем справимся. Технически готовы, оснащены. Филиал Государственного фонда продолжает оказывать бесплатную юридическую поддержку ветеранам СВО и членам их семей, погибших военнослужащих. Граждане могут обратиться по самым актуальным вопросам от назначения мер социальной поддержки и получения различных льгот до розыска пропавших без вести решению споров. За время работы филиала юридическую помощь получили 1500 участников СВО и их родных. Из них 809 – целевая категория граждан. Ежемесячно во вторую и четвертую пятницу фонд проводит совместный прием с участием военного прокурора. Кроме этого, еженедельно в среду и пятницу граждане могут проконсультироваться у специалистов МФЦ, а по понедельникам в первой половине дня у адвокатов. За помощью могут обратиться и действующие военнослужащие со своими родными, так как все они по закону о бесплатной юридической помощи относятся к льготной категории граждан. А в настоящее время на согласовании в органах государственной власти республики находится законопроект о внесении изменений в закон Республики Саха-Якутия о бесплатной юридической помощи с увеличением перечня случаев оказания помощи и возможностью представления интересов заявителей в судах по гражданским делам. В ближайшем будущем права на льготы для многодетных семей с 3 и 4 детьми будут расширены. Об этом заявили во время заседания контрольного комитета Госсобрания Илтумен. Представители общественных организаций и многодетные семьи выступили с предложением о бесплатных посещениях, а также предоставлении скидок в культурные и спортивные объекты. По информации Министерства труда республики, статус многодетных имеют 34 тысячи семей республики, в которых растут более 118 тысяч детей. Роспотребнадзор Якутии проводит лабораторный мониторинг качества воды и песка в водоемах республики. В рамках социально-гигиенического мониторинга запланировано 642 исследования по разным показателям. На территории республики зарегистрировали 5 официальных мест купания, 2 из которых уже получили положительные санитарно-эпидемиологические заключения. Это пляж в 202-м микрорайоне Якутска и Хатун-Мача в Мегино-Кандаласском районе. Остальные же продолжают проходить лабораторные исследования для обеспечения безопасности окружающих. Управлением Роспотребнадзора по Республике Саха-Якутия в летний период проводится лабораторный мониторинг качества воды и песка в водоемах республики. Купальный период в рамках социально-гигиенического мониторинга запланировано проведение 642 исследований. На сегодняшнюю дату в июне отобраны пробы воды и песка из 15 мест купания. Проведено 72 исследования на санитарно-химические, микробиологические, вирусологические, паразитологические показатели. Азы бизнеса для будущих предпринимателей. В центре «Мой бизнес» стартовал образовательный интенсив для детей от 14 до 16. Работа проекта проходит в 2 этапа. Участниками первой смены стали 22 ребенка из разных уголков республики. Программа первого дня включала в себя не только тренинги и теоретические занятия, но также и практическую часть. Так, детям был проведен мастер-класс по изготовлению различных изделий. Отмечу, этот интенсив проводится ежегодно. Вторая смена проекта пройдет в августе этого года.
В начале программы у нас всегда идет процесс знакомства, командообразования и генерации идей, в ходе которого получается процесс, когда школьники друг с другом знакомятся и сами выбирают себе лидера, который дальше определяет их стратегию как и в бизнесе, так и в процессе обучения. Дети все разные, очень хорошие, и вот даже вот сейчас видно, что они стремятся к получению знаний. Есть дети, которым очень интересно именно проявлять себя и узнавать что-то новое. Студенты третьего курса отделения реставрации Якутского художественного училища имени Романова прошли производственную практику на базе литературно-художественного музея Тата в селе Этекель. За 2 недели они отреставрировали скульптуры из дерева по произведениям основоположников якутской литературы Алексея Кулаковского и Николая Неустроева. Также скамьи из массива дерева, которые были созданы в результате проекта детского реабилитационного центра несовершеннолетних РЛ. Студенты применили все теоретические знания и выполнили реставрационные задачи. Отмечу, практика в музейном пространстве дает ребятам возможность погрузиться в профессиональную среду, увидеть свою будущую работу изнутри, понять ее сложность и важность, а также необходимость. Сперва мы сделали скамейки, а уже в начале прошлой недели перешли к скульптурам. Но они были серые, в них было очень много дырок от дятлов. Но мы шкурили, заполняли опилками, смешанными с клеем, потом закрашивали гуашью, так, чтобы попасть в цвет. Мне нравится здесь очень... Мне больше всего понравилась здесь природа. На базе Вилюйского профессионального педагогического колледжа имени Чернышевского прошла летняя методическая школа «Импульс». В этом году работа летней школы была посвящена столетию народного учителя республики, ветерана Великой Отечественной Николая Афанасьева, а также актуальным проблемам и эффективным методикам естественно-научного образования. Участниками школы стали более 400 педагогов из Вилюйской группы районов и Горного района. В этом году экспертами работали специалисты Международной педагогической академии дошкольного образования из Москвы, Амурского института развития образования и Центра развития образования столицы республики, а также Арктического государственного агротехнологического университета. Эти 2 дня, которые я провела в сообществе, педагогическом сообществе Саха-Якутии, показали, что в республике сложились очень тесные взаимоотношения между педагогами разных улусов и разных школ. Что педагоги живут теми новаторскими идеями, которые сегодня практикуют в образовании нашего государства. Обрела большое количество новых знакомств. И эта дружба будет еще более тесной, более контактной, и она позволит еще не раз встретиться педагогам и Якутии, и Амурской области. На днях в Амге состоялась премьера короткометражного документального фильма «Созижду. Церковь мою. Амгинская слобода». Фильм был снят в марте этого года и посвящен важному историческому событию для села и всего района – великому освящению храма часовни в честь благоверного князя Александра Невского. Автором является Дмитрий Никонов, который ярко эмоционально передал значимость события для местных жителей. Благодаря ему прихожане впервые смогли увидеть кадры великого освящения храма. Большая часть священнодействий проходила внутри алтаря и оставалась долгое время скрыта от глаз. А фильм позволил заглянуть в святая святых и увидеть, как совершается чин. Имели острую нужду, чтобы было круглогодичное собственное помещение. А что может быть для помещения? Какое может быть помещение для общины? Это здесь, конечно, храм. И общими усилиями, всем миром, значит, мы сделали все необходимые, провели работы в прошлом году. И в этом году, 27 марта, совершили освящение. Ее провел епископ якутский Еленский Роман. Я вижу, что этот фильм дал хорошие, радостные эмоции. Фильм мы собираемся давать на показ на телеканал «Федеральный Спас». И также подали заявку на принятие участия в Московском кинофестивале.
В Усть-Алданском районе на базе Мирюнской средней образовательной школы номер 2 в эти дни проводится ежегодный республиканский культурно-реабилитационный фестиваль «Северная современная мозаика» среди инвалидов по зрению. Всего в нем принимают участие 24 человека из 3 местных организаций заречных улусов Амгинского, Татинского и Усть-Алданского районов. В рамках мероприятия пройдут соревнования по настольным играм, таким как шашки, калах, квиксо и катамина, а также интеллектуальная игра «Что, где, когда». Подобные мероприятия сплачивают наших инвалидов по зрению. Они нуждаются. Это всего для них это арт-терапия, как арт-терапия, реабилитация. Мы сплачиваем инвалидов вот именно по зрению, да, посредством реабилитации культуры и спорта. В Доме Арчи состоялась торжественная передача символа эсэха, посвященного 125-летию Сергея Зверева. Первое знаковое событие такое состоялось 5 лет назад на родной земле талантливого народного певца в Сунтарском районе. Ну а в этом году эстафета передачи символа началась с Нерюнгринского района и уже побывала в 9 улусах. Его в том числе встретили жители Амги, Чурапчи и многих других. Сегодня же делегация Хангаласского района передала символический знак торжественного праздника руководству Управления культуры Якутска. Далее, 20 и 21 июня, во время юбилейного эсэха, его передадут жителям Сунтарского района. Вот такие проекты, они помогают молодому поколению узнать, не забывать традиционную культуру, духовную культуру нашего народа. И, конечно же, мы должны наших именитых людей не забывать, делать такие масштабные, вот, запоминающиеся проекты. И, безусловно, это дает народу очень такой большой импульс. И мы должны развивать и, конечно же, все вместе работать в сторону того, чтобы не забывали наших выдающихся личностей. Тем временем постепенно начинается празднование эсэхов, и прекрасная половина человечества готовит свои лучшие национальные наряды. Так, в Верхневилюйске провели выставку-ярмарку местных мастеров. Кроме холодаев и традиционных камзолов, выставили очень много украшений из самых разных материалов. На любой вкус и цвет можно найти что-то свое. Радует глаз изделия для украшения стола, разная посуда, традиционная опахала из конского волоса и многое другое. Получается, люди приходят, им разрешили работать, продавать какие-то свои, может, товары, изделия. И я вот в том числе. У нас бизнес семейный, мы продаем. Вот мне чисто выделили подработку на лето. Я продаю лимонад, мохито и квас. Ну, мне кажется, каких-то безделушек, там, может быть, всяких брелков, там, какой-нибудь посуды тоже, может быть, люди сами захотели, сделали. Ну, больше всего меня заинтересовала одежда. Я присмотрел к себе отличную кепку. К этому часу это вся информация. Увидимся чуть позже.